Что будет, если игнорировать храп 5 лет? Зубы тоже страдают. Начало. Обычный храп. Партнер жалуется. Вы думаете, что это просто неудобство? Через год появляется апноэ, остановки дыхания во сне. Мозг часто просыпается, вы не знаете. Через 2 года сухость рта по утрам, рот открыт всю ночь, слюны нет, кариес ускоряется. Через 3 года бруксизм. Организм скрежещет зубами, чтобы открыть дыхательные пути. Эмаль стирается. Через 5 лет трещины в зубах, рецессия десен, хроническая усталость, риск инфаркта растет. Решение – сомнолог плюс стоматолог. Капа или сипап сохраняет зубы и жизнь одновременно. Храпите? Подписывайтесь, это серьезно.